Так, а что мне, собственно говоря, брать-то? Тапочки? Так, шлепочки. Вот один. Как бы его обуть. Так, а где второй? Это круг Басика. Тут шлепок Басика. Басик, не разбрасывай свои вещи, мне потом собирать их. Так, ну телефончик мой, вот он, на месте, все окей. Так, что мне еще надо? Одежду. С этим потом разберусь. Одежда. Где моя одежда? Смотрите, моя одежда. Басик, помоги достать. Фуй, как тяжко. Потянуть, что ли, за вот эту вот... О, уже лучше. Ой, что-то я не туда тяну. Ура! Я тяну, смотрите, своими лапками. Тянем. Эх, ну вот и что мне теперь делать? Валерыч, ты живой? Да. Не я же упала, а коробка. А теперь я упал. Тебе помочь вещи на море собрать? Да, точно, вещи надо собрать. На море. Помоги, пожалуйста. Ну что мне с тобой делать? Так уж и быть, помогу. Всем привет, ребята! Ну и как вы уже поняли, в сегодняшнем видео мы будем собирать басиков на море. Возможно, отчасти я что-то соберу. Ну, это уже как пойдет. Басикам из вещей нужно взять еду, одежду, средства гигиены и, возможно, какие-то вещи для развлечения. Но это уже как пойдет. Давай начнем с еды, я как раз кое-что подходящее принесу. Вот, посмотри. Бокс с едой для басиков. Все как надо. Давай распаковывать. Ух ты! Молодец, Валера, хорошую вещь откопал. Ну что ж, давайте начнем рассматривать. Вот такой вот у нас бокс. На нем нарисован басик, который держит шарик с надписью «Лето». И вот тут такой пикничок, чипсики, конфетти и все прочее, подарочек. И разноцветная надпись «Бокс». С другой стороны он обычный белый. Так, ну что ж, давайте открывать и смотреть на содержимое, так как времени у нас особо немного. Оп, открываем. Раз, два, три. Ой, чуть-чуть неровно, ну ладно. Так, ну что, давайте доставать. Можете по очереди доставать? Чё, я первый. Что там? Сырные чипсики, смотрите какие. Прикольные. Так, первый басик достал вот такие вот сырные чипсики. Лейс. Возможно, басики их как раз таки и возьмут. Теперь достает Валера. Давай, Валера, доставай. Достаю, не переживай. О, у меня Baby Fox. Ух ты. Вот такая вот шоколадка Baby Fox. Теперь достает басик. Смотри, это ананасы. Вот такие вот микадо или как их там, ананасики консервированные. Вот их как раз таки можно взять в дорогу, но опасно. Мало ли, что с ними может в этой дороге случиться. У меня Липтон. У меня молоденькая Лео. У меня чипсики, сметана и зелень. У меня мороженое Орео. У меня 2 соуса. У меня шоколадка. А у меня мороженка, смотрите, какое прикольненькое. Экзотическое. Будем кушать. По итогу вот столько продуктиков было в бумажном боксе. Сейчас мы что-нибудь из этого выберем, что басики возьмут в дорогу. Поставлю вот здесь, так как здесь вот не еще достану продукты басика, которые на коробке. Здесь свечки, есть такие наггетсы, вот такие коти, достану хлебчик, нутелла, разного рода еще есть. И, по-моему, есть мороженое, есть сырная омлетка, вот такая вот, и есть корн-дог. Но продуктов немало, вот так, да. Есть хлебушек и всякие пиццы, даже печенье для басика есть. И что я без этого беру? Из всего этого я беру чипсы, лейс, сыр. Наверное, возьму такую сырную монетку и корн-дог. Басик любит всякие штучки. Возьму еще.
Видели бы вы сейчас мое лицо. Я в шоке, мне стыдно. Ой, а Басик смелый уже не боится. Боюсь. А я смелый. Да, Валера, это до первого сильного шторма. Продукты отобрали и все убрали. Теперь берем одежду и развлечения. Не поверишь, Валер, я нашла второй тапочек твой. Вот. Каким образом он оказался под подушкой? Я не знаю, это вопрос мира. Ладно, продолжаем собираться. Обувай, Валер, свои тапочки. Не знаю, как они у тебя под подушкой оказались. Я же сказала, ну как-то там само. И вот такие вот тапочки с рыбками у Басика. Еще я беру Басику круг. Ну и сейчас возьмем парочку футболок, потому что тащить много вещей как бы неохота. Вот здесь вся одежда Басиков. По поводу штанов Валера едет в своих новых забивных шортиках. И Басик в забивных трусиках. Дальше выбираем футболочки. Я думаю, Валерий вот такую вот его любимую базовую берем. Басику можно вот такую вот с котиком. Ну, еще какая-то есть. Или фиолетовую, или вот такую же. Возьму такую же Басику, чтобы они как... Или это Валера? А, это Валера. Блин, здесь чья футболка? Прикрою свое лицо. Сейчас 16:27. Мы продолжаем сборы. Валер, будь хорошим Басиком, принеси, пожалуйста, ножнички. Окей. Вот, держи. Спасибо, Валер. Валер, ты сейчас немножко похож на желейного мишку Валеру. Он тоже своему, как сказать, другу все приносил, все подавал, помогал. Да, были времена. Я раньше смотрела канал Познаватель. Ребят, напишите в комментариях, кто смотрел канал Познаватель, если, конечно, комментарии будут открыты. Какие видео вам особенно нравились. Вот такой лоскуток ткани. Сейчас делаем дырочки, и практически накидка готова. Вот такая вот накидочка для Валеры готова. Классная. Давайте переоденем Басиков в их дорожную одежду. Теперь покажу, что возьму я. Беру вот такое масло для губ. Вот такие серьги. Какие-нибудь колечки. Возьму свои заколочки-крабики. Вот такую большую резинку. Заряжу и возьму наушники. Очки. И, конечно же, возьму пластыри, брызгалку для носа, влажные салфетки, антисептик. Сейчас покажу, что еще из одежды возьму. Кстати, погода у нас уже вроде как наладилась. Беру платье, бежевую футболку, футболку с принцессами, или же я в ней поеду. Вот эти шорты, которые сейчас на мне. В своих серых шортах я поеду. Джинсовую юбку. И беру также свою любимую черную футболку под юбку. Она вообще шикарно вместе все смотрится, так что я ее обязательно беру. Ну и, конечно, беру по мелочи. Еще обязательно я возьму свою расческу и духи. Ну а на этом все. Если вам понравилось это видео, ставьте пальчики вверх и подписывайтесь на канал, чтобы не пропускать новые видео. Возможно, завтра я начну снимать влог с Басиками, как мы едем на море, и буду стараться частенько выкладывать что-то с моря. Всем спасибо за просмотр. Пока-пока! Пока, любимки. Around me, no one